Друзья, всем привет! Смотрите, вон вот так, вон, я не знаю, будет видно. Вон вот там развели костер. Вон, развели костер, и полиция приехала, потому что запрещено разводить костры. Я нахожусь в Бадалоне. На улице запрещено, еще раз повторюсь, за это, разводить костры. Нахожусь в Бадалоне, сразу полиция приехала, сработала. Все четко. Так работает полиция в Испании. Вон дымок еще идет. Дымок еще идет. Вон стоит правонарушитель. Составляют он протокол. Я не знаю, какой штраф. Но думаю, что штраф там не маленький, потому что среди жилых домов развели костер. Это наказывается законом. Всего хорошего, удачной субботы, хорошего отдыха. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Будет еще много-много чего интересного. Всем пока, друзья, пока-пока.